Приветствую вас! Вы на канале Crochet Evolution. Меня зовут Татьяна, и мы продолжаем наш подробный курс по зайке Купидону. Надеюсь, ручки и ушки у вас уже связаны и надежно спрятаны. Сегодня мы приступаем к самому интересному. Начинаем закладывать основу нашей цельной конструкции. В этом уроке мы свяжем ножки, сделаем аккуратную смену нити для перехода к одежде и вывяжем красивые объемные рюши для будущих шортиков. Смена цвета и вывязывание рюшей – это важный технический момент, поэтому не торопитесь и следите за натяжением нити. Напоминаю, что видео снабжено субтитрами, обязательно включайте их в настройках. Готовы? Берем крючок и продолжаем создавать нашу основу. Начинаем ниточкой молочного цвета. Первый ряд 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. И напоминаю, вяжем методом крестики. То есть крючок накладываем на нить сверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягиваем. Провязали первый ряд, 6 петелек. Ставлю маркер для обозначения начала ряда. И вяжем второй ряд. 1 столбик без накида, прибавка. Повторяем 3 раза. 1 столбик в следующую петельку, прибавка. Вот этот остаток я ввязываю. Дальше снова 1 столбик в следующую, прибавка. И последний раз повторяем 1 столбик и последняя, третья, прибавка. Провязали второй ряд, у нас получается 9 столбиков. Третий ряд 2 столбика без накида, прибавка. Повторяем 3 раза. 1, 2, 1, прибавка. 1, 2, вторая, прибавка. И последний раз 1, 2, третья, прибавка. Провязали третий ряд, у нас получается 12 петелек. Четвертый ряд провяжем самостоятельно, 12 столбиков без накида, просто по кругу. Провязала. Следующий пятый ряд, 3 убавки. Подхватываю за передние полупетли и тоже ниточку подхватываю сверху. Первая убавка. Вторая убавка. И третья убавка. Теперь до конца ряда довязываем 6 столбиков без накида. 1,
2, заканчиваем ряд, 5, 6. Провязали 5 ряд, получается 9 петелек по кругу. 6 и 7 ряд вяжем самостоятельно, каждый ряд по 9 столбиков без накида. Провязала, вот такая лапка получается. Следующий ряд 8. 2 столбика без накида, прибавка, повторяем 3 раза. 1, 2, 1, прибавка, 1, заканчиваем ряд, 2, 3 прибавка. Провязали 8 ряд, у нас получается 12 петелек по кругу. Сейчас наполняем холофайбером для того, чтобы придать форму. Вот таким образом. Формируется вот такая лапка. Теперь продолжаем вязать. 9 ряд, 3 столбика без накида, прибавка, повторяем 3 раза. 1, 2, 3, 1, прибавка, 1, заканчиваем ряд, 3, последняя 3 прибавка. Провязали 9 ряд, у нас получается 15 петелек. Теперь 10 и 11 ряд провяжем самостоятельно, 15 столбиков без накида, каждый ряд. Провязала. Теперь делаем соединительный столбик и сейчас будем присоединять ниточку другого цвета, чтобы вязать шорты. Взяла ниточку розового цвета. Этот ряд мы будем вязать за задние полупетельки. Вот здесь был соединительный столбик, перед ним петелька. Завожу крючок за заднюю полупетлю и вытягиваю петельку розовой ниточки. Вот эти 2 хвостика я буду ввязывать. Воздушную петлю я не делаю, буду заканчивать ряд в этой же петле. Итак, провязываем 12 ряд, 15 столбиков без накида за задние полупетли. Следующая петелька — это там, где у нас был сделан соединительный столбик. Точно так же за заднюю полупетельку провязываю 1 и подтягиваю белую. За заднюю. 2, 3 и так дальше провязываем. Заканчиваем ряд. 14
и 15 в ту же петельку, откуда мы начинали. Это был 12 ряд. Следующий 13 ряд вяжем уже за обе полупетельки, как обычно, 4 столбика без накида прибавка, повторяем 3 раза. Вот, начиная с первой петельки. 1, 2, 3. Заканчиваем ряд. 14, 15. На этой ножке мы делаем соединительный столбик и ниточку отрезаю. На второй ножке ниточку не отрезаем. Мы будем с нее продолжать соединять и вывязывать дальше туловище. Сейчас за вот эти петельки, которые у нас остались, передние полупетельки, мы свяжем рюши. Я завожу крючок вот здесь в первую полупетельку, оставшуюся перед маркером. Вот эта линия. Вытягиваю розовую ниточку. Можно начинать здесь с любого места, это не имеет значения. Мне так просто удобнее. И теперь за каждую полупетельку мы провязываем по 3 столбика без накида в одну петельку. Итак, начну также со следующей, заканчивать буду в этой петельке. Вот этот хвостик я буду ввязывать. Если вам неудобно, вы его можете отодвинуть, а потом просто спрятать внутрь с помощью крючка или иголки. Итак, вот завожу под следующую и вяжу. Один, сюда же. Два, сюда же. Три. Теперь в следующую. Там мы провязали первый. Снова. Один. Два. Сюда же. Три. Провязали второй раз. И так провязываем за каждую полупетельку. Всего нам необходимо повторить 15 раз. Еще раз провяжем вместе. Один, сюда же. Два, сюда же. Три. Вот так получается. Провязываем, встретимся вот здесь в конце ряда. Я уже повторила 13 раз. Маркер можно вытянуть уже, чтобы не мешал. И теперь 14 раз повторяю. Вот полупетелька. Один. Сюда же. Два. Сюда же. Три. И 15 раз вот в ту петельку, откуда мы начинали. Один. Два. Три. И делаю соединительный столбик за обе полупетельки. Оставляю небольшой остаток.
Вот такая рюша получилась. Теперь с помощью иголочки сейчас спрячу вот сюда остаток нити и наполню холофайбером ножку. Вот такая лапка получается. Точно так же вяжем вторую, только в конце вот здесь соединительный столбик мы не делаем и ниточку не отрезаем. Также, когда будете вязать, обратите внимание, чтобы лапки были симметричные, то есть чтобы была одинаковая плотность вязания и набивки, чтобы ножки у вас по итогу были одного размера и одной толщины. Встретимся, когда свяжем. Вторая ножка готова. Обратите внимание, они одинаковые по толщине и по размеру. И на второй ножке ниточку я не обрезала. Уже в следующей третьей части мы соединим эти детали вместе и продолжим вывязывать шортики и туловище вверх, формируя ту самую бесшовную конструкцию. Если вам нравится формат таких подробных уроков в открытом доступе, лучшая поддержка канала – это ваш лайк и подписка. И, как всегда, огромная благодарность моим спонсорам, благодаря которым этот проект стал возможен. Сохраните ножки до следующего урока. Увидимся в третьей части. Пока-пока!